Хляленка на море. Завтра утром и днем у меня дело. А послезавтра рванем, а? Да ну, у меня работа. Да и загранпаспорт я свой где-то заныкала. Уже 3 месяца найти не могу. А зачем нам заграничное море? Поедем на наше черное. Ну, так а смысл ехать на море, если купаться нельзя? Дурашка. Наоборот, здорово. Бархатный сезон. Запах моря. Звезды. Романтика. А ты куда собрался? Романтичный ты мой. Завтра рано вставать. Не хочу тебе мешать, поеду к себе. Тень. А где ты живешь? Домик у меня в лесу. Завтра вечером покажу. Деня. Меня так с детства никто не называл. Так на море? Работа. Тоже мне работа. С бантиком на заднице рис разносить. Попрошу. Ален, я оделся уже почти. А ты разденься. Бантик на попу нацепить.